Найкраще вітання всім шанувальникам активного відпочинку. Радий знову зустрітися з великим загалом активних непосидючих, ті, які проводять час не в себе на дивані вдома, а біля річки, біля води, займаючись такою справою, як риболовля. Доброе утро! Ми приїхали на спортивний водойом, який називається Pride. Он знаходиться за Старокасантіновим в районі Великого Чернятина. Чернятин, да, да, район. да, да. Ехать сюда, проезжаете с Старокостатинов по дороге на Антонины, заезжаете в Великий Чернятин, за Великим Чернятином, за селом поворот направо, и прямо полевая дорога идет к водоему. Водоем небольшой, Условия рыбалки такие, Але разрешаем... Водоем спортивный, да. чисто да, да, это чисто спортивный водоем. Всех абсолютно карпов тут нужно отпускать. То есть, эта рыбалка просто как для удовольствия. Ну, в принципе, то, что мы и хотим. И получить удовольствие от, от, от вываживания, от ловли рыбы. Я буду сегодня ловить только на бойлы. Никакого гороха кукурузы я использовать не буду, разве что горох кукурузы я буду использовать на прикорм. Карпы кидаются, карпы кидаются на разных расстояниях от берега и на середине и под берегом. Ну как, на этом водоеме я первый раз, рельеф одна я практически не знаю. Ну, буду в процессе рыбалки пробовать. Пробовать буду экспериментировать. Там... Да, да, да. Би... Глубина там чуть далее такая довольно пристойна глибина. В некоторых местах есть корчи, прямо ветки торчат из воды. Ну... Буду пробовать. Да, всех, ставки всех водой, на ступки впала вода. Да. Это уже второй год, в Кменицкой области очень падает вода, это как бы проблема. Пробуем еще два слова про условия ловли. Тут по секторах все разбито. 150 гривень костит один сектор. Можно 4 уделящих в одному секторе до трех человек. Тут можно использовать только профессиональные карповые удилища, то есть, оснастка должна быть безопасная клипса для того, чтобы груз отстегивался, литкор, один крючок. Спортивная рыбалка. Да, спортивная рыбалка. Ну что, пробуем? Пробуем, вперед! я взял с собой боевый насадочный Адер Карп. Это польский производитель бойлов, довольно неплохое качество. Какие бойлы я буду использовать? Буду использовать насадочные бойлы с запахом гороха, с запахом макухи. Ну и также у меня есть по папчике краб-банан и по папчике кукуруза. Ну, в процессе рыбалки буду пробовать и определюсь, на что я буду ловить. Сейчас пока я буду забрасывать на простые бойлы, не плаваю. Как я насаживаю бойлы? Бойлы довольно свежие, мягкие, их, их просверливать не надо. Вот таким вот крючком я прокалываю бойлу насквозь. Есть монтажи как волосяная оснастка, так и обыкновенный силикон. Ну, сейчас на простой силикон его насажу. Снимаю силиконовую палочку, провожу в крючок. Аккуратно перетягиваю бою. Вот такая оснастка у меня получается. Проверяю, как он будет работать. То есть по проведению по руке крючок должен цепляться за руку. Это нормальная оснастка. У меня поводок длиной 15 сантиметров, безопасная клипса и груз 70 грамм. Что такое безопасная клипса, хочу рассказать. Это клипса, которая сделана так, что при резком рывке карпа, допустим, вот таком, груз отстегивается. Груз остается в воде, а карп с крючком у меня на снасти, я его беспрепятственно вытаскиваю на берег. Я закинул три карповые удочки, вот они у меня стоят на родподе. Но так как на этом водоеме разрешается ловить на четыре карповые удочки, я взял еще одну запасную удочку. Эти три удочки закинуты у меня на простые карповые бойлы, диаметр 16 мм. И сейчас одну удочку я завезу на плавающий бой поп-ап. Тот, который не погружается в вил, а остается на поверхности. Может быть, это как-то изменит клев рыбы. Попробую. Где-то прошло минут двадцать. Ну, наверное, карпик небольшой. Я его даже в руки брать не буду. Постараюсь вывести и отпустить. Был зацеп, аккуратно я его с зацепа вывел. Сейчас зайду в воду и попробую его. Так аккуратненько, не спеша даже. Ну, коробчик небольшой. Я беру за леску, потому что ну, так не надо делать, как я это делаю. Не, ну, наверное, что больше даже, чем двоечка, где-то около трешки. Вот такой вот карпик. Первая рыбка. цепился сам. Хорошо. Не надо отпускать. Мне меньше работы. Когда он сам срывается, мне гораздо проще. Это была поклевка набою запахом гороха. Я от того, что вытягиваю карпов, получаю огромное удовольствие, потому что мне нравится именно процесс вываживания. килограмм 6 наверное. Я сразу его отцеплю. Килограмм пять-шесть, наверное. Вот какой он красавец. Сейчас я его очень аккуратно отпущу в воду обратно. Иди, родной, гуляй. Я тебя помою, вытру. О, иди, Настолько приятно подержать такого карпа и отпустить его обратно в воду. Ручки немножко трусятся, но на самом деле отличное настроение. Добрый день, рыбаки хмельничины. Мы с программой Клевая рыбалочка посетили магазин Карп. Мы хотим собраться на карповую рыбалку и нам, естественно, нужно прийти в магазин, купить все, что нам для этого нужно. Сейчас я зайду в магазин и буду выбирать оснастки, буду выбирать удочки, катушки. Расскажу, что необходимо человеку для того, чтобы удачно поймать карпа. На самом деле, когда я попадаю в магазин, я думаю, что мне необходимо для того, чтобы удачно поймать рыбу. Сейчас я пройду, возьму несколько снастей, несколько оснасток, какие-то примонки и кормки. Расскажу вкратце, что для чего и как все-таки я это делаю. Для того, чтобы мне поехать на рыбалку, мне надо такой минимальный набор рыбака. Первое, это, конечно, удочка-катушка. Леска, крючки, поводки, сигнализаторы, на которые я буду ставить удочки, прикормки и наживки. Допустим, кукуруза, горох и боевые. Ну и, конечно, кораблик для завоза карповых приманок. Я все это приготовил для себя. Ну, я на рыбалку готов. Как этим всем пользоваться я покажу непосредственно на рыбалке, когда я буду ловить карпов, тогда я буду и рассказывать, для чего мне все это нужно. Рыбаки Хмельничины. Мы находимся в магазине Карп. Я и продавцы-консультанты, которые здесь работаем, будем рады видеть вас в магазине с 10 до 7 каждый день без выходных. Мы постараемся сделать вашу рыбалку не просто комфортной, а и удачной. Рассказать про удочки, про катушки, абсолютно про все, что вам необходимо на рыбалке. Мы будем рады ждать вас в магазине Карп и у экранов телевизоров на просмотре передачи «Клевая рыбалочка». До новых встреч! там килограммчика два наверное вот такой коробчик вот. висит за нижнюю губу я его сейчас аккуратно отцеплю вот вот такой карпик аккуратненько иди такой вот длинненький худенький карпик. О, красавчик. Иди гуляй. На этой удочке произошло все так, как должно быть по технике. То есть груз отстегнулся, остался в воде. Мне гораздо легче вываживать стало этого карпа, вот остегнулась клипса. Сейчас я возьму другой груз, пристегну и буду начинать. Да, еще все три удочки на берегу, поклевка практически одна за одной, великолепно. Печки フフフフフ。 Как он не хочет сдаться, не хочет, чтобы я его снял с крючка и отпустил, думаешь, я его снял. Я тебе аккуратненько. На ручки, на ручки. Казалось, что он меньше. А так вот сейчас подтяну. Наверное, все-таки около 4 килограмм будет. Убежал так. Хотел показать, не получилось. Убежал. Бою с запахом макухи. Все-таки пошел в берег, я его возьму. водой есть корчи, и он туда лезет. У меня один крючок, я буду пытаться отцепить. Уже были до этого зацепы. Не знаю, в этот раз получится у меня выйти из этого положения. Снасть я отцепил, но карпа, увы, он сошел. Причем сошел недалеко от берега. Думайте, что сховано у меня вот тут? На самом деле мне толик только в конце рыбалки признался, что у него написана футболка и, и, и написано Мегабас, нарисован огромный карп и сверху написано Слови и выпусти. Вот. Только, чтобы ты вообще без этой футболки больше на рыбалку со мной не езди. Даже в карман ее положил зимой, и пускай там лежит. Первый раз увидел всю футболку. Вот, и и результаты. Результат сегодня, конечно, очень великолепный. Мы поймали. В общей сложности только 5 или 6 карпов мы под берег подтянули, выпустили. Были сходы. Э, то есть поклевки, ну практически 15 минут. Дали, да, далеко. Крыши. Поклевок очень много. Последняя поклевка клюнула у меня коробчик, я начал вытаскивать, потом следующая поклевка толик, толик берет. То есть две поклевки сразу, буквально в течение 5 минут. Э, карпы очень э, такие активные, активные принципе... берут. Між закиданням і попльовкою не більше пів години. Да. Полчаса пол, максимум. Буває і швидше, навіть попльовки. Клюють карпи набоїв, набоївся з запахом гороха, набоїв з запахом макуха. В принципі, я поки не увидів різниці на які-то більше, на якісь менше, однаково. Ставочок, ще раз наголосимо, спортивний, через те тут. Карпи знають бойли, хоча ми в принципі і підгодовували кукурузу і горохом. Ну, карпи підходять на приманку, інтересуються, що там є на дні, тому що вони все одно хочуть їсти вже осінь, вони наїдаються на зиму. Ну і, звісно, клюють попадаються на те, що насаджено на крючки, те, що знаходиться возле крючка. Ловили закидали ми далеко від свого берега, доволі далеко. Де ну, там приблизительно ми... заброс, десь 50-60 метрів. Подивилися, не дуже далеко. Подивилися, що там, в принципі, русло, йде перепад, знайшли да, да, да. тверде дно і туди ми і закидали, і там і прикормили. В принципі, рибалка сьогодні думаю, вдалася. Ловили ми в Старокостянтинівському районі, село mm, Велике Чернятин. Да. Это спортивный водоем, который называется Карп Прайм. Значит ну, так, да. Mm -hmm. рыбалка задоволена? Я очень доволен сегодняшней рыбалкой. Я уже натаскался карпов, у меня даже руки болят. Вот. тебя на раза скорее правда? Конечно, обязательно. До свидания.